Мои активисты, которые работают на районе, и по-прежнему они на Трещине э, наводят законный порядок совместно с представителями правоохранительных органов. Более этого, саму... значит, Здесь находится стоянка, которая незаконна, не имея документов. Более того, по этому адресу вообще здесь пустырь находится. А стоянка, принадлежащая Олен Плюс, согласно документам. Это, и сюда привозятся машины, которые потом исчезают. Здесь находятся машины, часть которых стоят на продаже в интернете, часть из этих машин пытаются продать за наличные, еще что-то. Часть машин раскурочены. Большинство машин не опечатаны и опломбированы. Соответственно, мы видим нарушение закона во всех статьях. И более того, люди с этой стоянки не могут забрать свои машины. Я там она находится, эти все машины находятся на улице Пражской. А мы находимся с вами сейчас на улице Бальзака. Это самый главный вопрос. Они снизу пишут «Повернуты» ставят печать. Це То есть человек оправдался перед ГАИ. Нет, 12 березня, да? Смотрите, человек оправдался перед ГАИ. То есть он доказывает свою невиновность. Он приходит, говорит, где моя машина? Ему говорят, Пражская 18. Он приходит туда. Ему говорят, вашей машины здесь нет. Человек ищет свою машину, находит ее на Бальзака 16. Хотя это не четная сторона. То есть вот четная с той стороны. Вот, находит здесь машину, дает протокол, акт вылучения, говорит, вот написано, повернутый. Ему выдают две квитанции. Где квитанции? Ему выдают две квитанции. Пока человек искал машину, прошло 9 дней. И вот они по квитанциям просят с человека 2256 гривен. уже начали приезжать люди, показывают документы, уже приезжают действительно люди, которые... Более того, сейчас выведем, Мы пытаемся, чтобы вы засняли как можно больше машин, чтобы вы показали. Потому что, например, тут Subaru Impreza есть, она продается в интернете сейчас за 5 800. Машина со площадки, Кто ее продает? На каком основании? Да, она без номеров, ну и что? И вот таких вот моментов очень много. Пан скажите, а есть представники от этой фирмы О Олин Плюс? Да, там лежит наверху человек со следами наркотического применения наркотиков, полностью руки в дорожках наркотических, как полагается. Наверху. Это, это тот, кто был в охране? А У меня че, дорогу, че... администратор. <звук> вот это все. Это либо машины уже проданы, либо на металлобазе, либо уже двойники. Более того, наличие такого спрятанных такого количества номеров вызывает вопрос. А если зайти вовнутрь, то можно подумать, что люди, которые здесь работают, коллекционируют домкраты, насосы и все остальное из других автомобилей, которые они уже раскурочили. Вот здесь внутри они их хранят. вот я властник, который подавал заявку Да, да. Вот Кто у вас изымал машину, гаи или исполнительная служба? Изымал машину гаи. А Кто должен ГАИ? представитель быть исполнительной службы? Не было никого и решение суда ничего мне не предъявили, никто ничего не делал. У вас незаконно по факту украли да. автомобиль? Да. У -у -у -у. Можно вашу квитанцию? Но в квитанции ему за то, что ему отбили здесь на стоянке зеркало? Ему говорят, ну, то есть торг происходит на месте. Вышел работник стоянки, говорит, ну, мы оценим ваше зеркало в 350 гривен, поэтому мы вам уберем пару дней на стоянке. Смотрите, постановка автомобиля 10, 9 дней, они пишут в квитанции 5 дней. То есть они делают ему скидку прямо на месте. В рамках кримінального провадження слідчий приймає рішення по автомобілям, які знаходяться, наприклад, зараз на цій стоянці. Буде з'ясовуватися, як вони сюди потрапили, за договором, чи їх було конфісковано, чи це приватна власність і майно якихось громадян. Тобто, ви бачите, тут не один автомобіль, треба з'ясовувати взагалі, як вони сюди потрапили, що це за автомобілі, і чиї вони. Міліція працює на місці, зараз проводиться огляд і всі необхідні слідчі дії, які мають бути, вони будуть проведені. А після цього вже в подальшому будуть прийматися якісь рішення.